Флокс Виндзор. Флокс Паникулата Виндзор. Выведен в 1918 году в Англии. Окрас цветков розово-лососевый с малиновым глазком. Размер цветка чуть более 4 см. На солнце не выгорает, но благодарен за полутень. Высота растения около метра. Кусты малораскидистые и очень устойчивые. Сорт среднеустойчив к грибковым заболеваниям. Предпочитает плодородную почву. Не любит застоя воды. А также полива холодной водой по листьям, что часто провоцирует заболевания мучнистой росой. Практика ведения дачного хозяйства для вас.